Вот, ребята, сделали камин, адаптировали. Выключается у нас и включается с кнопки. Раньше просто зажигалкой подносили. Вот, а так установили там газ-валв. Все, что необходимо. Pilot. Вот здесь вот у нас кнопка. Упс. Вот такая вот кнопочка. Выключили, и там должно все потухнуть. Вот, все потухло. А теперь включили. Так, включаем. Опа. И что мы наблюдаем? Так, пайлот затрещал искровой. И вот начинает у нас зажигаться.